Самые интересные поездки по городам Крыма получаются, когда они происходят спонтанно. В один из дней мы с друзьями не планировали поехать в город Евпаторию. У нас была запланирована поездка в баню. Но иногда случается так, что вместо бани ты попадаешь в шикарный город Евпатория. И вот мы находимся с вами в исторической части этого города. И первое, что мы посетим, это, конечно же, будет храм святителя Николая. Святитель Николай – самый почитаемый святой на Руси, в православии. И он всегда приносит людям удачу. В неделю Пасхи, пасхальную неделю, да, мы, конечно же, первым делом отправимся с вами поколоколить. Святитель Николай, как я уже сказала, является самым почитаемым на Руси. И был период в моей жизни, когда я была трудницей на острове Валаам, именно в день рождения святителя Николая. И этот замечательный день мы проводили крестным ходом совместно с монахами, с нашими братьями в храме святителя Николая и передать то ощущение, которое посещает тебя во время пребывания там, состояние твоей души, передать невозможно. И, конечно же, в такие периоды всегда случаются чудеса. Так было и в моей жизни. Если в день прочитать 150 раз «Богородица, Дева, радуйся», то ничего не угрожает человеку, никакое зло не может постигнуть его, ничто не навредить ни его душе, ни его сердцу, ни его здоровью. Поэтому я рекомендую вам читать в день по 150 раз «Богородица, Дева, радуйся», «Благодатная Мария, Господь с тобой», «Благословенна ты в женах, и благословен плод чрева твоего, яко спас родилась и душ наших». Многие православные идут в храмах обычно к иконе Всецарицы, потому что эта икона защищает православных от тяжелых заболеваний, таких как онкология, и больные, страдающие этим недугом, обращаются к ней с особой молитвой. О, Пресвятая Досточудная Богородица, Пантанаса Всецарицы, несем достоин, да внидишь и под кров мой, но яко милостива, ко Бога, либо благоутробная Матерь, Цы Слова, да исцелится душа моя, да укрепится немоществующее тело мое, и мошибо державу непобедимую, да изнеможет у тебе все глагол, ты замял проси, ты замял моли, да прославляю преславное имя Твое, ныне и присно, и во веки веков. Аминь. И сейчас мы находимся еще в одном старейшем храме этого чудесного города. Это храм Ильи Пророка.
Построен он был в начале 1900-х годов. Строительство его длилось в течение 8 лет. Окончен был в 1918 году. Но мы все знаем, что в дальнейшем наступили после революции времена атеизма, и храм был на какое-то время закрыт. Колокола с храма были сняты. Как хорошо, что вера в Бога всегда побеждает зло. И мы имеем возможность снова бывать здесь. И сегодня у нас уникальная возможность побывать в колокольне храма Илии Пророка и самим попробовать колокольный звон. С Богом! Ну да, в принципе, православные. Сухари.